И давайте разберем еще одну, следующую главу, она является небольшой. Глава 57, бабун аннахю ан саббир рих. Глава о том, что запрещено ругать ветер. Эта глава подобна на какую главу? Глава о том, что запрещено ругать время. И время, и ветер, все это от Всевышнего Аллаха субхану ва тааля. Поэтому запрещено ругать и то, и то. قال المصنف رحمه الله, говорит шейх ан-Наджди, бабу нахью ан саббир рих. Глава о том, что запрещено ругать ветер. Ан Убайин радийаллаху анху, анна Расулуллах саллаллаху алейхи вассалям قال, пришло от Убайя ибн Кааба о том, что посланник Аллаха саллаллаху алейхи вассалям сказал: لا تسبوا الريح, не ругайте ветер. فإذا رأيتم ما تكرهون فقولوا, но если вы увидели что-либо опасное в этом ветре, тогда скажите: Аллахумма инна нас'алюка мин хайри хази рих ва хайри ма фиха. О Аллах, мы просим у тебя благо этого ветра и благо того, что оно в себе несет. Ва хайри ма умират бих, и благо того, что ему приказано. Отсюда ты понимаешь, что ветер двигается лишь по приказанию Всевышнего Аллаха субхану ва тааля и приносит пользу и вред лишь по приказу Всевышнего. Ва на'удзу бика мин шарри хази рих, и просим у тебя прибежище от зла этого ветра, ва шарри ма фиха, и зла того, что в нем, ва шарри ма умират бих, и зла того, что ему приказано. Ва сахаху Тирмизи, говорит нам сахаху Тирмизи, этот хадис приводит имам Тирмизи и назвал его достоверным. Говорит шейх Мухаммад ибн Хизам, этот хадис достоверный, приводит его от Тирмизи, а также ан-Насаи, а также Абдулла, Насаи в своей книге Амаль йом лейля, не в своем сунане. А также Абдулла, сын имама Ахмада в своей книге Аз-Заваид, а также Ат-Тахауи, а также Ибн Сунни, с различными снадами до Мухаммада ибн Фудейля, до Амаша Сулеймана ибн Михрана, от Хабиба ибн Аби Сабита, от Зарра ибн Абдилля, от Саида ибн Абдуррахмана ибн Аби Абза, от его отца, от Убайя ибн Кааба. И этот иснад является достоверным. Назвал его достоверным шейх Мукбиль, а также шейх Аль-Альбани в своей книге Ас-Сахиха 2756. А шейх Мукбиль в своей книге Ас-Сахих Муснад под номером 6. Васаббур рих хукму хукму саббид дахр. И постановления относительно ругания ветра такие же, как относительно ругания времени. То же самое. Почему? Потому что именно Всевышний Аллах направляет ветра, и Он их создает. Поэтому тот, кто ругает ветер, либо ругает того, кто не заслуживает ругания и совершает этим зульм, либо ругает этим сам Всевышнего Аллаха, и его дело может дойти до неверия. Либо считает, что ветер сам способен приносить пользу и вред, тогда это является неверием в господстве Всевышнего Аллаха субхану ва тааля и является проявлением многобожия. То есть постановление такое же, как было ранее. Говорит шейх Абдуррахман ибн Хасан: «Лианна иннама тахуббу ан иджадиллахи тааля ва халкихи лаха ва амрихи». Почему запрещено ругать ветер? Потому что ветер дует лишь по созданию Всевышнего Аллаха и его приказу. Иджад – это что? Претворение в жизнь, а также по его созданию и по его приказу. «Лианну гу аллади ауджадаха ва амараха». Потому что именно Всевышний Аллах творит ветер и приказывает ветру. «Фамасаббатуха масаббат лильфаиль». Поэтому тот, кто ругает ветер, автоматически ругает того, кто его создал. «Уху Аллах субхана». А это и есть Всевышний Аллах. «Кама тақаддам финнахи ан саббид дахр». Как об этом мы уже говорили во время разговора о запрете ругать время. «Вада юшбиху». Эта глава подобна той. «Валя яфалю илля ахли джахли билляхи ва динихи». И не делает этого, то есть не ругает ветер никто, кроме тех, которые невежественны относительно Аллаха и его религии. «Вабима шараху ли ибади». И только те, которые невежественны относительно шариата Всевышнего Аллаха к его рабам. «Фанаха саллаллаху алейхи вассалям ахляль иман амма якулю ахлюль джахли валь джафа». Пророк саллаллаху алейхи вассалям запретил верующим людям говорить те слова, которые говорят люди невежественные и грубые. «Варшадухум иля ма яджибу ан юкаль инда хубуб ар-риях». И вместо этих слов невежества и дурных слов пророк саллаллаху алейхи вассалям указал им то, что лучше этого, и что говорить вместо этих слов во время дуновения ветра. «Факаль» и сказал: «Иза раайтум ма такрахун факулю». Если вы увидите то, что вам не нравится, имеется в виду относительно этого ветра, и то, чего вы боитесь от него, тогда скажите: «Аллахума инна нас'алюка мин хайри хази рих ва хайри ма фиха». О Аллах, мы просим блага этого ветра от тебя и просим блага того, что в нем. «Яни иза раайтум ма такрахун мин ар-рих иза хаббат». То есть, если вы увидите то, что вам не нравится от дуновений ветров, «Фарджи'у иля раббикум бит-таухид». Тогда вернитесь к своему Господу на основе единобожия. «Вакулю» и скажите: «Аллахума инна нас'алюка хайри хази рих ва хайри ма фиха ва хайри ма умират бих ва на'удзу бика мин шарри хази рих ва шарри ма фиха ва шарри ма умират бих». О Аллах, мы просим у тебя блага этого ветра и того, что в нем, и того, что приказано ему, и просим у тебя прибежище от зла этого ветра и того, что в нем, и то, что приказано ему. Если человек произнесет эти фразы, то в этом есть проявление поклонения Всевышнему Аллаху и подчинение ему и его посланнику. И этим самым человек оттолкнет от себя много зла. Во-первых, оттолкнет от себя дурную мысль относительно Всевышнего Аллаха.
оттолкнет от себя ругание ветра, которое несет за собой ругание Всевышнего Аллаха. Это зло или нет? Это зло. И оттолкнет этой своей мольбой зло этого ветра, и оно не коснется верующих и пройдет мимо них. Говорит, и это своей мольбой человек подставляется под милость Аллаха и его щедрость. Это и есть положение, на котором люди единобожия и веры, противоречие людям грешным, дурным, которым не дано испробовать вкус единобожия, который является истинной сущностью веры. И в этом хадисе также польза в чем? Польза в этом хадисе, та, которую мы упоминали ранее, что чтобы пророк ﷺ не запрещал своей общине, он обязательно указывал им на альтернативу и на то, что лучше этого. Не говорите так. Хорошо, а что нам говорить? Говорите так-то и так-то. Не делайте так. А что нам тогда делать? Делайте так-то и так-то. Чтобы пророк ﷺ не запретил из убеждений, слов или дел, он приносил лучшее этому и приносил альтернативу этому из слов, дел и убеждений. И это человек должен использовать во время своего призыва к людям. Чтобы не запрещал он им, и если он указывает на что-то дурное, должен указать им на что-то благое и что-то приказать в альтернативу этого. Говорит Фиги Масайль, в этой главе мы рассматривали вопросы. Аль-Уля, первый вопрос, аннахи ан саббир-рих, запрет ругать ветер. Второй вопрос, аль-иршад или аль-калям ан-нафи, иза раа аль-инсану ма якрах. Направление пророком, саллаллаху алейхи вассалям, от человека благим словам, если человек увидит что-то дурное. Третье, аль-иршаду или аннаха ма'мура, указание на то, что ветер ему приказано. И нет смысла ругать ветер, так как ветер делает только то, что ему приказано. И четвертый вопрос, анна кад ту'мару бихайр ва кад ту'мару бишар. То, что ветру может быть приказано благо, а может быть приказано дурное. То есть иногда ветер приходит и приносит с собой пользу. Приносит, например, облака, с которых идет дождь, и это способствует выращиванию урожая. А иногда приходит со злом, и что делает? Губит урожай или губит какие-то селения, и является наказанием от Всевышнего Аллаха Субхану ва Тааля. В следующем уроке, иншаллах, начнем разбор следующей главы. Субханак Аллахумма бихамдик, ашхаду ан ла иляха илля анта, астагфируллаха ва атубу илейх. Не говорите так. Хорошо, а что нам говорить? Говорите так-то и так-то. Не делайте так. А что нам тогда делать? Делайте так-то и так-то. Чтобы пророк ﷺ не запретил из убеждений, слов или дел, он приносил лучшее этому и приносил альтернативу этому из слов, дел и убеждений. И это человек должен использовать во время своего призыва к людям. Чтобы не запрещал он им, и если он указывает на что-то дурное, должен указать им на что-то благое и что-то приказать в альтернативу этого. Говорит Фиги Масайль, в этой главе мы рассматривали вопросы. Аль-Уля, первый вопрос, аннахи ан саббир-рих, запрет ругать ветер. Второй вопрос, аль-иршад или аль-калям ан-нафи, иза раа аль-инсану ма якрах. Направление пророком, саллаллаху алейхи вассалям, от человека благим словам, если человек увидит что-то дурное. Третье, аль-иршаду или аннаха ма'мура, указание на то, что ветер ему приказано. И нет смысла ругать ветер, так как ветер делает только то, что ему приказано. И четвертый вопрос, анна кад ту'мару бихайр ва кад ту'мару бишар. То, что ветру может быть приказано благо, а может быть приказано дурное. То есть иногда ветер приходит и приносит с собой пользу. Приносит, например, облака, с которых идет дождь, и это способствует выращиванию урожая. А иногда приходит со злом, и что делает? Губит урожай или губит какие-то селения, и является наказанием от Всевышнего Аллаха Субхану ва Тааля. В следующем уроке, иншаллах, начнем разбор следующей главы. Субханак Аллахумма бихамдик, ашхаду ан ла иляха илля анта, астагфируллаха ва атубу илейх. Урожая. А иногда приходит со злом, и что делает? Губит урожай или губит какие-то селения, и является наказанием от Всевышнего Аллаха Субхану ва Тааля. В следующем уроке, иншаллах, начнем разбор следующей главы. Субханак Аллахумма бихамдик, ашхаду ан ла иляха илля анта, астагфируллаха ва атубу илейх. ашхаду ан ла иляха илля анта, астагфируллаха ва атубу илейх.